Смотрите, смотрите, друзья, какая проблема у меня возникла. Видите, вот этот странный шум. Ты ходишь и странный шум. Это началось, кажется, я взял вот этот пистолет и с ним ходил где-то на карте и начало шуметь, такое, как будто ты с ним ходишь. Видите, и я не могу решить эту проблему никак. Я уже хотел игру сносить, чтобы заново переустановить. Это какой-то либо баг, либо что-то. И единственный вот метод, который я нашел, как это, ну это кумарит. Тебе нужно выходить и загружать опять с этого сохранения. Вот сейчас я зайду, как, ну, ребят, кумарит, если кто знает решение этой проблемы. И вот сейчас перезайду и должен этот шум пропасть. Вот, все видите, перезашел. Только так, ребят, только так. Но я не нашел. Я ж начал, ребят, я ж не играл по сюжетной линии. По сюжетной линии. Сейчас покажу, какую я себе броню еще вот мотанул. Новенькую. Новенькую. Ребята, я начал играть по сюжетной линии. Ну там вообще сюжет так начал разворачиваться, когда я искал своего сына. То есть там битва с наемником, который его похитил. То есть, ну, через вот это агентство Валентайн, вот этот со мной чувачок. И там же такой сюжет, ребят, начал разворачиваться. То есть, одновременно там Стальное Братство, то есть начинать войну. Меня перенесли на вертолете. То есть, как назвать, летающий город, ну, такой огромный летающий, то ли как дирижабль, ну, как город, там целая такая воздушная флотилия, там вертолеты, ну ты шо, я там охренел, ребята, я там даже, потом уже поздно было, я сидел до ночи, нужно было ложиться спать, а мне так интересно, вот я не дождался того момента, когда опять зашел игру, опять продолжить. И тут сюжет разворачивается по двух, я не знаю по какой линии пойти, в общем. Либо вот с остальным братством, с этими чуваками, либо там как и раньше. Ну то есть новое, конечно, интересно, ребята. Конечно, интересно. И вот сейчас, смотрите, допустим, одеваюсь в силовую броню, и опять этот шум появится, либо я ее сниму. Смотрите. Это какой-то баг, по-видимому, в игре, я не знаю, как это исправить. Видите, появился опять этот шум. И опять нужно, то есть, сохранять и заходить со сохранения. Видите? Вот, как этот баг убрать. Если кто знает, подскажите. Или это не баг, или что-то нужно сделать. В общем, я думаю, это радио у меня включилось, ничего не включенное. Видите? Вот, странный шум, шипение вот это. А, кстати, сейчас на ютубе посмотрю, полажу. Fallout 4 модуль. У кого-то тоже такая проблема. Как прописать в поисковике, как убрать шум или баг в игре. Видите, вот это шумит оно. Ну, оно кумарит, ребят, честно говоря. Это, оказывается, вот этот ZT-пистолет, либо как я его взял. Где он? Так. Я его продал, кажется. Я думаю, вот я от него избавлюсь, он перестанет шипеть. Али мод вообще-то не связан с этим оружием. Так. Вот эта штука. Кажется, из-за нее. Видите, вот она. И теперь такое чувство, что я постоянно с ней бегаю. Видите, вот шум, ребята. Видите, вот. Я думаю, это из-за нее баг. Блин, нафиг я ее взял. Теперь вот каждый раз перезагружать, заходить в сохранение. Нужно сохранять и заходить с этого сохранения, блин.
Ну, сейчас посмотрю в интернете, положу, почитаю. Или вы подскажете, может, тут с таким сталкивался. На этом все.